Наконец-то лето, можно отдыхать, на морешко приехать, на пляж загорать. А мне 100 книг за лето надо прочитать, так что мне об отдыхе только лишь мечтать. У нас вообще жаришка, мы на даче свалим, шашлычки, компотик, в басик поныряем. А мне на нашей даче страшно появляться, весь день приходится полоть земле этой копаться. А мы поедем в Сочи с дельфинами купаться, арбузик будем кушать и солнцем наслаждаться. Уровень везения мой сами посмотрите, шикарная погода, как говорится, не сгорите. Привет, мои подписчики, ну вот и на кораблике. Вон там плывут дельфинчики, жду лайки в моем паблике. Я в море не купаюсь, я только на пляжу, пью, кушаю, валяюсь, на морешко гляжу. Вы новости смотрели? Какое еще лето? Сразу это собирать, оно вам надо это. Да что мне ваше лето, я еду потусить. Простите, уважаемые, а можно повторить?